Всем привет, меня зовут Дмитрий, и вновь наш канал, посвященный печному оборудованию, с вами. Сегодня нам предоставилась уникальная возможность познакомиться с известным в России печником Юшмановым Олегом. Мы надеемся, что сможем сегодня взять у него как интервью, так и посмотреть на ход установки дымохода. Ведь всем известно, что дымоход является неотъемлемой частью отопительной системы, и это заслуживает отдельного внимания. Друзья, вот рядом со мной стоит известнейший печник по всему северо-западу нашей необъятной родины Юшманов Олег. Олег, еще раз здравствуйте. Я вам задам буквально несколько вопросов таких, а потом мы уже пройдем, собственно, и посмотрим на сам процесс. Олег, вот первый, самый такой, наверное, актуальный вопрос. Как долго вы уже занимаетесь установкой, дымоходов? Установкой печей дымоходов я уже занимаюсь более 20 лет. Ого, это опыт очень большой. И вот к чему вы пришли? Какие у вас выводы по вот? Раньше мы устанавливали дымоходы из кирпича, потому что просто не было вот таких современных дымоходов. Там недостаток кирпичного дымохода был, потому что там было сечение прямоугольное, а не круглое или овальное. Поэтому там была хуже обтекаемость для воздуха, хуже тяга, и самый главный недостаток был, что очень он плохо прогревался при начале растопки, и поэтому часто там скапливался конденсат, вплоть до того, что швы через кирпич проходила сажа, даже бывает насквозь были темные швы, и поэтому было это очень плохо для эксплуатации печей. Хорошо. То есть, в двух словах, современные стальные дымоходы, они, скажем так, обладают той обтекаемостью, круглая форма цилиндра, которая не обладает кирпичный дымоход, соответственно, текстура более ровная, и это, ограждает от огромного количества нюансов и трудностей, скопления сажи, грязи. То есть, можно сказать, по сравнению с современными дымоходами, кирпичные они совершенно не практичны. Олег, вот последний вопрос. А какой же производитель дымоходов, который мы сегодня будем снимать, смотреть? Я очень часто работаю с дымоходом производителей фирмы Вулкан. Мне очень нравится работать с этим дымоходом, потому что там хорошее качество стали, хороший утеплитель, базальтовая фирма Роквелл, и очень хорошие геометрические размеры. То есть дымоход собирать очень удобно и самое главное дымоход. То есть как конструктор. Да. То есть этот дымоход, прочитав инструкцию, может собрать любой, даже хоть маломальски подготовленный человек. Но мы-то знаем, что лучше этим заниматься профессионалом во избежание разных неприятных ситуаций. То есть мы понимаем, что дымоход это не просто, средство, с помощью которого там дым выходит, в примитивном понимании этого слова дымоход, его можно разобрать на несколько составляющих. Это и сталь, это и изоляция, мы сегодня узнали, что это Роквелл. Кстати говоря, известная фирма, я даже все в свое время не знал, по-моему, это датская фирма, если не ошибаюсь, то есть, то есть это такие авторитетные, скажем так, в некотором смысле, производители, которым можно доверять. В общем, хорошо, спасибо, пойдем дальше. Пойдем. Олег, у меня еще один вопросик такой актуальный, я думаю. На какие части делится у нас дымоход? Вот у нас я его вижу прямо перед собой сейчас. На какие его части? Мы сейчас устанавливаем дымоход для камина. Так, а камин какой? Да, камин, это немецкий камин Харк. Так. Мы устанавливаем задвижку. Так, задвижку у нас регулирует подачу непосредственно. Регулирует выход дыма. Потом эта задвижка без изоляции. Потом сразу на нее ставится труба в изоляции. Это заглушка дымохода, называется еще стакан. Она устанавливается сверху задвижки, чтобы держать вату. А это уже основная труба в изоляции, про которую мы рассказывали раньше. Труба в изоляции устанавливается вот здесь выше. Могу сейчас поставить. Это было бы супер. Так устанавливается. Одевается сюда на заглушку, и дальше уже выводится через кровлю. То есть наверх и так далее. Да, наверх. Делается отверстие в кровле, и так ставится. Перед нами
дымоход, основная его часть, так сказать, компании «Вулкан». Значит, что мы видим? Мы видим базальтовую вату, она же есть изоляция. Мы видим, что внутри сталь, снаружи сталь, и между этим, так как сэндвич, можно сказать, тогда, да, в принципе, еще, по-моему, так и называют. Двухконтурный дымоход называется. Двухконтурный, вот. Значит, вот перед нами он. Далее, значит, это его основная часть. Дальше. Такая это у нас, как он это называется? узел прохода кровли, который нужен, чтобы обеспечить гидроизоляцию дымохода. Ага. То есть вот. Гидроизоляция по-русски, чтобы, в общем, туда на трубу не попадала вода, да, не чтобы затекала. вода не попадала внутрь помещения. Так, она же под углом находится. Она под углом находится. Вот этот элемент сделан с учетом угла кровли. А, с учетом, то есть какая крыша, такова, соответственно, такой градус непосредственно. Такой градус изготовления этого элемента. Это ясно. Так, дальше. Так, дальше. Элементы. Так, а вот это что у нас за элемент? Это верхняя часть дымохода, называется зонд. Она нужна для того, чтобы внутри дымохода не попадала вода и закрывает собой базальтовую вату, чтобы она не бокнула. Ага. Вот так вот. Тоже изоляционный такой элемент. Да, устанавливается в верхней части. Так потом плотно одевается. То есть все, что мы видим с улицы, из дома, вот, вылезает, это вот эта красота. Да. Хорошо, так, и вот этот элемент у вас в руках, это что у нас? Да, это хомут, который закрывает все соединения в дымоходе. Ага. То есть на стыке любых элементов, да, одевается. А это для чего? Для красоты или для практического применения? Ну и чтобы не было видно стыков и было более надежное соединение. То есть эстетика и надежность. Да. Понятно. Хорошо. Значит, с основными элементами дымохода мы разобрались. Теперь нам остается только что смотреть на работу профессионалов. Мы куда-нибудь подальше встанем с камерой и будем наблюдать. И, конечно же, все это покажем вам потом. Олег, вы держите такой инструмент, и что вы сейчас собираетесь им делать? Для герметизации стыка промазываются все внутренние швы герметиком. Ага, то есть это неотъемлемая часть. Да, да. Чтобы все было герметично. Герметично. Да. Мы этого не знали, между прочим. Я думал, все очень просто, раз и все. Оказалось, нет. Amazing. Так, а сейчас вы хотите установить стакан. Да. Для чего это он нужен? Переход от трубы без изоляции к трубе с изоляцией, чтобы закрывала вату. Ага. Все, то есть вата у нас в безопасности таким образом. Красота. Просто красота. Значит, и сейчас в ход уже пошла основная часть дымохода. Так. Тяжело, нет? Да, весьма. Вот. Как влитое. В данный момент наш процесс уже, собственно, к заключению стремится. Сейчас мы уже в скором времени увидим, как дымоход выводят на улицу. Так что момент близок. Рискуя жизнью, так сказать, монтажник залез на крышу и, собственно, делает отверстие, через которое дымоход протащит наверх. Пожалуйста. Олег, а вот как вот этот наш металлический элемент называется? Называется накладка, фланец, который держит теплоизоляцию при проходе через перекрытие. Все сложно. Одним словом. Накладка косая. Простонародная. Косая накладка, все просто. Основная труба.
шов. Сейчас будет стыковаться. Да. Шов, да, все. Ром на юг. Да, здесь. Вот так, он к стенке шел. Друзья, вот наш как и съемочный день, так и рабочий подошел к концу. Олег, какие эмоции? Они вас прям переполняют, я это чувствую. И что вы можете сказать по этому поводу? Ну, рабочий день закончился, дымоход выведен, все сделано грамотно. Главное, чтобы дымоход работал, не текла крыша. Так что все прошло успешно. То есть дымоходы Вулкан действительно современные, качественные. Современные, надежные и очень простые в сборке. Простые в сборке, это важно. Так что спасибо вам большое за это интервью, за то, что мы сегодня увидели. Я думаю, нашим зрителям это также будет интересно. Всего доброго. Да, до свидания. Ну что ж, господа, сегодня весь день мы пробовали в самом процессе установки дымохода «Вулкан». Нас посвятили в огромное количество нюансов, которые ждут человека, кто хочет этим заниматься. Хотя наш сегодняшний печник-монтажник Олег сказал, что это очень просто, настолько удобная конструкция дымоходов «Вулкан», что, в принципе, любой с этим справится. Но не так оно, как, в принципе, изначально нам это показалось. Конечно же, должен квалифицированный быть специалист, не знаю, за плечами которого 10, может быть, даже 20 лет практики. Поэтому, собственно, я очень рад, что мы сегодня ознакомились и ознакомили вас. Вам большое спасибо, что вы продолжаете нас смотреть. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Не забывайте подписываться на наш канал. Всем пока!